Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня 7 января, Рождество. Ну, кто отмечает, поздравляю. Хотя, конечно, видео выйдет позже, потому что у меня немножко другие планы. Хотя, в принципе, может быть, и выйдет 8 числа. Я пока не знаю по обстоятельствам. Но сейчас уже вечер, 22:28. Я решила немножко отметить, хотя я, как вы знаете, вообще праздники не отмечаю, но в этом году мне захотелось отметить Новый год, хотя довольно своеобразно. Рождество я принципиально вообще не отмечаю, тем более, как бы православное. Такое вот, как у нас. Но почему-то сегодня, знаете, такой день, я не знаю, почему-то у меня праздничное настроение, поэтому решила поужинать в такой обстановке. С елочкой, тем более, что я ее даже не зажигала. И раскрашивать я сегодня буду вне плана. Вот эту вот раскраску по номерам, вот эту иллюстрацию. Я уже приготовила фломастеры. Процесс, конечно, я здесь не буду снимать. Хочу просто отдохнуть, посмотреть видосики, но вот тем не менее решила этот момент заснять. Сегодня такой хороший был день, со многими пообщалась, звонила мне моя преподавательница, Ольга Ивановна, если смотрите, привет вам. Мы давно не общались, и, в общем, я рада, что общение возобновилось. Я уже посидела в балетном зале. Пораскрашивала я совсем немного, потому что мне еще не здоровится. И я там доснимала лайф-влог, но тем не менее отдохнула. Сейчас уже легла и еще пораскрашиваю за каким-то влогом. Мне нравится чьи-нибудь влоги смотреть, поэтому за каким-нибудь влогом я еще чуть-чуть пораскрашиваю. Потом, конечно же, вам покажу. Пока варится каша на завтрак, я здесь раскрашиваю в цветовом квесте города. Иллюстрация вроде как за январь. За этот месяц. Честно, не очень у меня это идет, неохота, но в целом раскрашивать надо. Сегодня уже 8 января. Я вчера, пока смотрела фильм, смотрела я советский фильм «Дача», он, по-моему, 70 какого-то года, там еще Гурченко играет. Это единственный, пожалуй, фильм с Гурченко, который мне нравится, потому что она там реально, я когда увидела даже, я не помню, сколько лет назад его увидела впервые, но я была очень удивлена, потому что Гурченко там реально красивая. Мне казалось, что она красивой в принципе быть не может, а может быть только, простите, вульгарной. А там она нереально красивая, и жаль, что она на протяжении своей жизни, этот образ вообще, это единственное, где я его видела. Ладно. В общем, я раскрасила 3 иллюстрации. Значит, вот это. Так, потом вот это. И еще вот такая. Просто получилось, что я начала вот с этой иллюстрации, красила. У меня стал заканчиваться синий, мне было лень спускаться вниз. Я раскрашивала на кровати и брать здесь что-то. Потом я выбрала еще несколько иллюстраций. Одну, другую красила тем, что у меня было с собой. Потом все-таки спустилась. И поскольку фильм идет часа полтора, то в целом я все докрасила. Сейчас я планирую... Прошу прощения, могу себе представить, какой это был звук веселый.
просто потянулась за раскраской и думала, что дотянусь. Вот. Так. В общем, сейчас я буду доделывать вот эту иллюстрацию, которую я типа как для себя начала, ну, я показывала. В общем, сейчас я ее доделаю. Но я это сделаю за кадром, а потом вернусь и покажу, что буду уже раскрашивать, и буду раскрашивать на камеру. В общем, вот так продвигается дело. Я вытащила свою коробочку по Project Pen, куда я добавила еще блестки. Ну, это просто не самые удачные блестки, так как, например, вот эти вот луч, да, их можно прям вот контуром наносить, вот как я сделала здесь. А, к сожалению, вот эти, они такие, какие-то гелевые, гель очень плотный. И вот этот у меня закончился. Причем, когда я добавляла, буквально не так давно, там еще все было в порядке. А сейчас этот гель совсем загустел, поэтому я его вот сюда добавила. И там даже катушек такой образовался, я просто вот так раскатывала. Этого было много, поэтому добавила сюда и даже вот сюда. Вот. Здесь я вообще изначально хотела на контур нанести белую ручку, но также мне нужно было заблендерить. А тут одно из двух. Или белая ручка, или блендер. Потому что поверх блендера белая ручка не ложится, а блендером поверх ручки тоже не вариант. Поэтому выбрала вот такой, тем более сейчас зима, праздники, поблескушки, все эти... Отлично. Но здесь я сейчас еще тоже буду добавлять. Окончательный вариант покажу в конце месяца. Вот. Ну, по факту, конечно, вот эти блестки лучше. Но эти тоже буду использовать. Так, чисто на фон куда-нибудь. Вот, вся он в блестках. На глазах блестки луч. Эти капли потом высохнут, и все вообще будет отлично. Нанесла еще геля. Я его тут прям не жалею, чтобы все было ярко. Ну а сейчас буду раскрашивать в удивительных животных. И здесь я раскрашиваю по порядку, поэтому в этом месяце у меня вот эта иллюстрация. Так что сейчас я пораскрашиваю на камеру. Оставайтесь со мной, не переключайтесь, кому интересно. Ну, приступим. Начну с Мэджика, с любимого. Да, всегда в Fix Price прихожу и надеюсь, что а вдруг появится. Но нет. Тоненькие я буду веточки раскрашивать, как всегда, двусторонним мэджиком Берлинга в основном. Хотя, может быть, здесь стоило и акварелью, или просто несколькими оттенками обычных цветных карандашей пораскрашивать. А это уже оставить там, где детальная прорисовка. Но я думаю, что ничего страшного. Вот. Кстати, я уже выздоравливаю, но голос пока у меня такой еще простуженный. Но мне уже намного лучше. Вот. Но ноги у меня постоянно холодные, поэтому отсюда все и простуды. Хотя, в принципе, я с августа 2020 года, слава богу, не болела. Во всяком случае, всякими простудами и тому подобное. Вот. Берлинга взяла вот эти, то, что мне Оксана дарила. Пожалуй, Берлинга, когда закончится, я повторю. Хотя я подозреваю, что закончится у меня, естественно, как водится, вот этот вот волшебный коричневый цвет. Но и ради него придется купить, потому что, например, еще вот этот, он плохо точится. Все остальные нормальные, этот немножко, к сожалению, плохо точится, но им, например, шикарно рыжие волосы красят. Ну, вот так, по-простому.
все дела. Так, надо засучить рукава, а то хоть я стол вот постоянно протираю, но блестки, сухая пастель, все равно. Так. Ну, по цвету немножко отличается, но я считаю, что так и интересней. Так. Ну, листочки, наверное, просто каким-нибудь. А может быть, даже возьму вот здесь. Вот здесь единственное, что зеленые оттенки вроде чуть-чуть подкачали, потому что вообще набор шикарный. Но вот для такой иллюстрации, мне кажется, должно зайти. Вообще все цвета, они где-то могут быть неудачными. Какие-то оттенки имеется в виду конкретной ситуации. А в какой-то ситуации зайдут идеально. Ну вот. Я, в принципе, думаю, что это совсем простенькая иллюстрация. Ее я сейчас, ну, где-нибудь час, и она будет готова. Мне так кажется. Ну, я не знаю, покажу только промежуточные результаты, а уже в конце месяца. Ну, наверное, так и есть. Хотя, в принципе, я и сама-то забываю к концу, что я раскрасила. Вот. Ну, а зрители тем более смотрят один, другой, третий канал. Да, в общем-то, как и я. Поэтому, как и мы все. Поэтому в конце месяца, по-моему, каждый смотрит, как в первый раз. Ну, вроде как все. Ну, потом, если что, блендером пройдусь. Если что, там за кадром какие косячки скрою. Повторюсь, ну, кто впервые на канале, все-таки издалека, из неудобного ракурса раскрашиваешь, всяко можно пропустить что-то. Так, ну что, давайте зеленый возьмем какой-нибудь. Ну можно... Сейчас, я посмотрю вот здесь. Да. Только единственное, мне кажется, что вот это дерево вот так надо красить. Так будет правильнее. Ну и учитывая, что черный фон, можно не вырисовывать каждый листочек, а прям пройтись. Вот вроде все раскрасила, а сейчас вижу еще веточки не раскрашенные. Наверное, может, еще сейчас какие будут. Ну вот да, здесь такой способ хорошо зайдет. С фоном я пока не решила. Или сухая пастель, или акварель. А вообще сухая пастель, знаете, у всего есть свои плюсы, свои минусы. С одной стороны, сухая пастель здесь будет идеально. С обратной стороны листок не пострадает. Но с другой стороны придется опять вот прокладывать вот так, что мне не очень нравится. Хотя, судя по всему, здесь будет акварель в том числе, поэтому можно и акварелью при желании. Даже, наверное, да, сделаю акварель, а то сухой пастелью воспользуюсь, потом там
акварель, ну и сами понимаете, всяко может быть. То есть, если петербургская чуть менее пигментирована, хотя она мне нравится, вот, но с ней еще, как правило, не бывает косяков, то Мунга, она очень пигментирована, и есть вероятность, что что-то поплывет. И здесь я прям так смело. Потом вблизи только посмотрю. А то и так в кровати вот АСТшную по номерам красила, а потом перед сном хотела уже снять фрагмент. Камеру включила, поняла, сколько косяков. Поэтому утром подправила. И только тогда. Вот здесь вот действительно даже зеленые оттенки на редкость удачны. Возможно, в сочетании с темным фоном очень естественно смотрится. Но этот-то вообще вот карандаш, он такой. Прям естественные, хорошие оттенки. Здесь, ну вот этот вот не самый естественный момент. То есть одна часть вот эта светлая, прикольная, а к этому надо найти повод. И кажется, вот видите, повод нашелся. Замечательно. Так, что, с деревьями закончили? Сейчас я, наверное, вот здесь пораскрашиваю где-то акварелькой, а потом доработаю карандашом. Еще сделаю включение обязательно. Сделала подложку акварелью. Акварель у меня луч, который, ну, все знают, 32 цвета. Пока будет сохнуть ежик, я буду раскрашивать фон. Потом примусь уже дорабатывать ежика карандашами, потому что я планирую вот именно прямо сейчас закончить, записать, что все сделано, и дальше уже идти заниматься своими делами. Ну, а это видео я буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, заходите в Инстаграм 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр, желаю здоровья, настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. Пусть все ваши хотелки сбываются. До скорой встречи. Пока-пока.